Я выбросила все свои средства для посуды, потому что в них много химии, и они совсем не безопасны для здоровья. И теперь всегда заказываю только эко-средства от бренда Shima Home. Экологичный состав предназначен не только для посуды, но и для мытья овощей и фруктов. Хорошо пенится, обладает свойствами антижир и совершенно безопасен для детей и взрослых. И без усилий удаляет жир даже в холодной воде. Идеально для детской посуды и для людей с чувствительной кожей. И с приятным тропическим освежающим ароматом гавайского мохито. Большой объем, экономичный расход, артикул в описании.